Привет всем! И сейчас я расскажу вам поподробнее о такой губке, которую я получила. Я ее сначала недооценила. Она, как сказать, как полукруг получается. Я ее сначала недооценила. Это губка для умывания. И, знаете, я вчера пробовала умываться своим Средством для умывания эффект, конечно, не активный, но вспенивает, спенивает, и ладно. Но утром сегодня я решила умыться без средства для умывания, просто потерев данной губочкой. И что у меня произошло? Произошел такой эффект на лице очень. Очень заметный, который вы можете видеть. У меня тут, и вот тут, вот везде от угрей была краснота. И эту красноту эта губка очень хорошо убирает. Также эта губка очень хорошо убирает следы от угрей, которые уже ну, такие вот остались. Уже сам уголь уже и, как сказать, может, отжил свое, отвалился и остался такой след вот эти следы хорошо убирать вот этой губкой. Где-то в каком-то видео на ютубе я видела, что одна блогерша рассказывает о такой же губке, которую она также заказала на Алиэкспресс, но она рассказывает о черненькой губке. И она говорит, что там по цветам они различаются. Какая-то для жирной кожи, какая-то вот, черная, например, у нее она говорит для жирной кожи, а какая-то вот да, какой-то вот именно вот кожи, типа кожи. Но мне так кажется, что эти губки наподобие бьюти-блендеров. Потому что бьюти-блендеры отличаются по цветам так, в зависимости от их упругости и мягкости. И вот, мне кажется, так, ну, или просто кто-то захотел просто цветовые решения различные. Ну, я не знаю, как они отличаются, но у меня, у меня беленькая, и мне она нравится. Я выбирала беленькую, потому что она ко всему подходит, и такая женственная. Черненькую, конечно, не хотела, потому что она смотрится некрасиво, как-то траурно, по-готическому. Мне не нравится. И я заказала беленькую, и очень рада. И когда приходит губка, обычно она приходит такая очень жесткенькая. Очень жесткая такая, не мягкая, совсем не упругая, а жесткая. Ее нужно просто намочить банально. Намочить, и она станет вот такой. Вот такой. Намочить и тщательно отжать, чтобы чуть-чуть она была влажноватой. И она будет вот такой вот упругой влажноватой. Я оставила этот пакетик, и в нем буду хранить свою губочку. Только я не знаю, вот эта веревочка, чтобы ее вешать, но куда вешать? Зачем, для чего? Я не понимаю этого вообще. У меня она вот так хранится. Тут написано shelf life 3 years. Ну, я не знаю, наверное, срок службы. Тут life жизнь, вроде бы я помню. Shelf я не знаю, что такое, и три года. Что-то такое со школьной программы помню, потому что сейчас я английский не изучаю. Я с первого курса, как уже и предполагалось, я пришла, перешла в немецкую бригаду и учу немецкий теперь. И вот английский уже почти забыла. Знаю только чуть-чуть, без -чуть, отношения. Знаю такие слова, как яблоко знаю год, знаю жизнь, знаю любовь. Ну, ты я, ну и все, по-моему. Ну, еще машина и... Ну, мало слов, короче говоря. В школе я его изучала, как сказать, поверхностно. Да. И вот так выглядит моя кожа после умывания этой буки. После этой буки так выглядит моя кожа. И очень-очень-очень она такая, такая как бы сматированная. Вообще не красная, ничего. И этот эффект мне нравится. Поэтому заказывайте и не пожалеете. На Алиэкспресс она есть везде. И что я хотела сказать по поводу этого сайта. На Алиэкспресс многие э, блогеры, которые делают на него обзоры, на, то есть на посылке с Алиэкспресс, они говорят, что заказывали у какого-то определенного продавца данную посылочку и так далее. И там много вещей есть. Поскольку это долларов там и всякое такое. Я такого не делаю лично. Лично я падка на скидке. И скидки в хорошем случае. Потому что, если вещь нравится, я жду скидок. Потому что, если вещь со скидкой дешевле, она ну такая же, но только стоит дешевле. Я заказываю у различных продавцов по одной вещице, просто со скидкой, где дешевле. Я у одного продавца, например, 10 продуктов, или 5 у одного продавца сразу не заказываю. Я заказываю смотря по скидке. И я заказываю <coughs>, не по долларам, вот обычно в приложении Алиэкспресс для андроида смотришь, там одни цены в долларах. Я заказываю через браузер Google Chrome, там есть такая версия сайта, я нашла ее, которая дает цены в рублях. И я заказываю, я, потому что не знаю курс доллара, и мне как-то проблематично это все высчитывать. И поэтому я заказываю так. Просто посмотрела, о, в рублях столько стоит, и заказываю. Обычно я заказываю, ну, потом, конечно, выходит у меня приложение долларовская цена, 0,99, ну и где-то я заказываю обычно по 40-30 рублей, 30-40 рублей, где-то так что-то я заказывала. Потому что я не заказывала еще ничего крупного. Но я хочу, конечно, планирую заказать одежду и 48 кистей для макияжа. Такой наборчик. Он, по-моему, такой наборчик. В розовом цвете и натуральный. Там кисти из козы. Что ли? Ну, короче, такие вот. Ноги с розовым кончиком. И таким вот я, конечно, не люблю синтетические кисти, потому что у меня часто я пользуюсь не кремообразными текстурами, а такими какими-то прыжкообразными и всякими такими вот. Но поэтому я больше люблю натуральные кисти, потому что они лучше наносят, те текстуры, которыми я пользуюсь. Но я люблю, конечно, синтетические кисти только такие вот кисти-малютки, которые можно использовать подводку, можно что-то подвести жидкой подводкой и всякое такое. Вот такие кисти-малютки я люблю. Но, конечно, синтетические кисти я как-то не приветствую. Конечно, лучше покупать натуральные. И всем пока. Я вам рассказала сегодня о данной губочке. И ждите новых видео. Они обязательно в скором времени появятся.